And hello everyone, and today we're together with the head coach and director of sports club Inspiration, Evgenia Tsubaykina, will tell you about the most common mistakes in rhythmic gymnastics. These are things that every gymnast should pay attention to while preparing for competitions, and also something for which gymnasts can get more deduction than for the losers. So the video will be interesting for fans as well. Well, before you start, do not forget to subscribe to the channel if you haven't done so yet. According to the statistics, more than half of people who watch the channel are not subscribed, so if you are one of those, then correct yourself. And also do not forget to put the thumbs up, I will be pleased. We have identified 10 mistakes in addition to the loss of apparatus, for which you can get big deductions, and for which many gymnasts don't even think that they are losing their cherished dance. Вопреки распространенному мнению, что самая злостная ошибка в художественной гимнастике – это потеря предмета, это на самом деле не так. Существует прям уйму ошибок, на которые не все девчонки умеют обращать внимание. Бывает такая ситуация, что гимнастка выступила, она довольна, родители в восторге, оценка низкая. Засудили, зажали, безобразие, катастрофа нет. Зачастую, как я уже говорила, девчонки сами не понимают, где они ошибаются. The first mistake is not always obvious, but very noticeable to the professionals. It is the purity of the lines and the purity of execution of the elements. According to the rules, after performing the element, the gymnast must substitute her leg. Often gymnasts do not put a foot, but make a distance from the element, for which they receive a deduction. Мы, судьи, видим, что она удержала равновесие, и у нее хореографический переход, и так задумано. Это, конечно, высший пилотаж. Вначале мы учим детей приставлять ножку, а потом уже в процессе, наоборот, переходить в следующие какие-то танцевальные моменты или другие элементы. From the distance of the descent, the deduction also increases. So, retreating quite a bit, you can get a deduction of 1/10, a little further away too, and so on, until you completely lose balance, for which they subtract as much as a half of a point. The purity of the lines means straight elbows, one working by the apparatus, extended knees, where the opposite is not intended by choreography of the exercise, also stretch feet, keeping the square of the body, not sagging hands. All of this are worked out by gymnasts on choreography. Дети должны не только исполнять движения, они должны танцевать. То есть хореография, прежде всего, учит танцевать, держать красивые линии, и потихонечку дети, усложняя движения в гимнастических упражнениях, отрабатывают их, конечно, в хореографическом. Хореография – это фундамент не только для художественной гимнастики, но вообще для всех видов искусства и спорта. The next mistake that often occurs in young gymnasts is performing the work of the apparatus not on the element. This can be either done before or after the main fixed form of the element. So let's look at the example. If a gymnast makes a roll of the ball and only then stand on a half a finger in balance, then in this case a deduction is considered for the static of the apparatus. And an important point is that element without the work of the apparatus doesn't count. А девочка, которая не информирована, не знает, она как бы сильно оскорбляется тем, что вот она сделала и планше хорошо, и поработала предметом, но у нее все это не сочлось, и поэтому она получила ноль за это. Там должна быть определенная работа предмета, обязательно базовые какие-то вещи, но это тоже все уже такие профессиональные нюансы и подробности, да. Может, когда-нибудь об этом поговорим. Another common mistake is that the half finger on the element is not high enough. In such cases, the gymnast is credited with the lower cost of the element, which in the total of the entire exercise can greatly affect the assessment. Стоимость пируэтов, она на порядок выше, если пируэт происходит на высокой стопе. Как бы это тоже нужно знать, учитывать. Взрослые гимнастки, в принципе, уже это знают. А есть какая-то величина, насколько низко можно опускать пятку? Нет, такой нету, конечно, что ну, пятка в любом случае не должна касаться пола. При выходе на высокий полупалец должна просматриваться горка, которую мы называем подъемом непосредственно. Мне кажется, что я иногда смотрю соревнования, ну, типа, вот взрослых профессионалов, и, ну, кто-то прям, не знаю, форму элементов не держит, да. Падает, и мне, а оценки получают высокие. Мне кажется, неужели на это не обращают внимания, когда в большом спорте? А я скажу, почему. Такой, типа... Я скажу, почему. Потому что особенно наши спортсменки в последнее время, они заявляют супер дорогую стоимость.
они на 3 головы выше остальных стран. И они могут падать с этих элементов, и у них все равно набор на порядок выше. То есть она там заявила 3 элемента по 7, а эти заграничные делают по 0,3. И как бы чисто, идеально, да, но она все равно, у нее набор низкий. Поэтому... А сейчас же еще, если ты, допустим, ну это поворот, ты падаешь только с 3-го, то первые 2 считаются. Да? Нет. Ну, может же судья при желании, если было небольшое смещение, засчитать первые 2 формы. Но это касается в основном фуэте, то есть когда ты делаешь 1, 2, 3, потом соскок. Первые 3 теперь мы обязаны засчитать до соскока. А раньше, да, могли просто вычеркнуть сразу и все. A very important criterion in the evaluation of the elements, and this is something that is often ordinary gymnasts are being deducted for, is the amplitude of the elements. In the rules, each element is drawn in its correct and perfect execution, and the gymnast can perform exactly as in the picture, or can do better, or someone not bring the leg, or not arc a back, or not to touch the head with the leg. In such cases, the gymnast will receive a deduction, or the element may not be counted at all. Очень многие делают прыжок шпагатик, ну вот так вот, да, это очень сильное отклонение от формы, это ноль, естественно. Если они делают, у них почти шпагатик, но вот одна ножка провисла впереди или сзади, да, судья там выбирает подходящую сбавку для данной ошибки, но элемент обязан быть засчитан. То есть получается, что родитель приходит и говорит, ну она же прыгнула. Как прыгнула, мы смотрим именно вот в фазе полета, чтобы она показала, зафиксировала 2 бедрами этот шпагатик. Ну, в принципе, с одной стороны, это очевидные вещи, а с другой стороны, когда идет высокая динамика программы, не всегда это обычному человеку заметно. А мы, судьи, мы, конечно, уже все это видим. Кто-то еще вот так шагом прыгает. Да, это у нас называется, кстати, даже критерий ошибки – качалка. То есть качалка – все, до свидания. Another point for which a gymnast may not get points for the element is when the preparation takes the longer than the element itself. So, let's take an example. A girl stands on her heel for a very long time and doesn't start performing the element itself, and later stands on her toe and immediately releases her leg. In this case, the element will not be counted, despite the fact that girl demonstrated her flexibility and that she knows how to hold a ring. 2 счета, 2 секунды должна быть фиксация в равновесии, допустим, но не в каждом. Сейчас появился элемент, который очень популярен. Это итальянское фуэте, вот там достаточно выполнить мах, показать, что ты стоишь на оси хорошо, но не фиксировать на 2 секунды форму. Но при этом надо успеть выполнить работу с предметом. Это самый важный критерий. By the way, many are so carried away by the element that they completely forget about the work of the apparatus, which is also a common mistake for which gymnasts receive a deduction. This error is called static. In fact, this is the same as when gymnast doesn't work with the apparatus before or after the element, but someone completely forgets to do the work of the apparatus. И они просто забывают сделать вообще что-либо. Получается, у нас предмет в статике, и все элементы по нулям. Она выходит, она ничего не потеряла, она молодец. Ну и оценка у нее очень скромная. The next mistake is wrong trajectory of the throw, which entails the displacement of the athlete or even loses. If the gymnast reached the apparatus and caught it, the apparatus difficulty or the risk will be counted. But the truth is that for a run, she will be removed a few tenths, depending on how far the gymnast runs. In fact, the gymnast must calculate her throw so that the number of rotational movements that were conceived without a necessary displacement is performed under the throw. Another mistake is the technique of working with apparatus. In this criterion, there are also a lot of options for which they can deduct. For example, let's take the ball. The correct execution of the roll should occur from one hand to the end of another, smoothly and continuously without jumping, if it is a roll on the hands. The roll will not be counted if the ball jumps on the gymnast but doesn't roll, so after the first jump, the roll doesn't count. В принципе, очень много таких критериев, которые мы смотрим, чтобы была чистая работа с предметом. This also applies to catching when gymnasts catch in 2 hands or in the stomach. In this case, risk or apparatus difficulty itself is counted, but there will be a deduction for the performance. Зачастую бывает такая смешная ситуация, когда что-то было исполнено, допустим, какой-то простейший риск на 0,3,
сбавку, она получила 0,3. И мы, у нас есть профессиональная шутка, дороже было бы, если бы ты постояла на месте. And the last mistake in our selection is a compositional and artistic mistake. When a program is not correctly complied and doesn't correspond to the temperament of the gymnast, the music and the athlete simply cannot convey it. Or when stressed, young gymnasts sometimes completely stop hearing music and do everything without accent. For all of this, gymnasts also receive deductions. А если у маленьких детей, они же еще не очень хорошо передают музыку, как у них? С этим. Маленьких детей мы стараемся судить очень лояльно. Если наоборот, если она хоть раз попала в акцент, мы стараемся это поощрить. Well, an important point about loses. If a gymnast loses an apparatus outside of a platform, she can use a spare apparatus, but at this moment it's important that there is only one apparatus on the carpet. And when taking a spare, it's important to make sure that the lost apparatus hasn't returned to the carpet, or no one has returned it to her with a good heart. There is also a large deduction in the case of the loss of the apparatus and the end of the exercise, and the end of the exercise without contact with the apparatus. There are cases when gymnasts completely forget their exercise, and at the moment when the gymnast stops and begins to look around her, a bunch of small deductions immediately run up. Я знаю, что есть такие моменты, когда гимнастка выступает, а тренер за судьями скачет и показывает упражнения. За это сбавляют или нет? Да, сбавляют за это гимнастки. Тренеру, конечно, аплодируют стоя. Гимнастка получает за это достаточно большую сбавку, за то, что она прервала композицию, за то, что она как бы выполняет это не собрано, не последовательно. У меня был такой смешной случай. Я еще только начинала свою спортивную карьеру. Я забыла программу, как раз-таки меня посетила вот эта проблема, когда я вышла и просто встала. Все тренеры скакали, мне показывали и мой, и не мой. А я просто не знала, что выбрать и на кого смотреть. Я привезла дневник, отчет. Она листает, я молодец, оценка такая. Она говорит, прекрасно, прекрасно, забыла программу, исключили с соревнований. Он говорит, ну, такой опыт, наверное, тоже может быть. То есть, в принципе, девчонки, это не страшно, этого бояться не надо, даже вот как бы у я тоже многих забывала. Людей это случается. Этим, конечно, не гордятся ни в коем случае, но не история. Надо ставить на себе клеймо и говорить, а, все, я в стрессе, не могу собраться. Well, to summarize the video. Конечно, задача гимнасток – не давать повод. Правильная реакция, когда гимнастка говорит, ага, я не доработала, пойду-ка я в зал и позанимаюсь еще большим усилием. У меня была гимнастка, которая вообще была от себя в восторге, и она всегда выходила и говорила, вау, как классно. А я думала, зачем я ее тренирую? Но, с другой стороны, это хорошо. Просто это нужно как-то грамотно сбалансировать. Вот эту самоуверенность нужно оставить, немножко привести к реальности какой-то. Но это сложно. Дети разные. Кто-то вообще, извините, уже и в 5 лет, как профессор, выходит и говорит так, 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 так. Ты стоишь и говоришь да. Well, that's it for today. Write in the comments error that you didn't know that gymnasts are being deducted for. And if you knew about all of them, write with which of these errors you often have problems. Well, that's all for today. See you in the next video. And remember that I love you all very much. And... Ошибаться не страшно. Ошибаются все. Это нас отличает от роботов. И это делает нашу жизнь интересней. Bye-bye.